Thank you for your interest in our English class at Queens Community House. The program is only for adults who live in Queens or the city of New York. You will have to register on Discover DYCD. Please watch this video to help you with online registration. Please make sure to choose the correct program. Thank you and good luck. Спасибо за ваш интерес на наши классы английского языка в Queens Community House. Это программа для взрослых, которые живут в Квинсе, именно в штате Нью-Йорк. Вы будете зарегистрироваться на Discover DYCD. Пожалуйста, посмотрите это видео, и оно поможет вам правильно зарегистрироваться. Убедитесь, что вы выбираете правильную программу. Спасибо и удачи! Go to Google, search for Discover DYCD. Идите в Google и ищите на Discover DYCD. Click the website. Шелкните на веб-сайт. Once you're on the page of Discover DYCD, you can translate the page to the language of your choice. For example, Russian. Когда вы на страницу Discover DYCD, вы можете себе выбирать язык, например, русский. For this video, we're going to use English. Click sign in. Нажмите на sign in. You will be on the login page. Вы будете на странице, которую вы должны записаться. We are going to create an account. Click create account. Мы будем открыть вам страницу. Тут написано create account. Идите по нему. Write your email address. Напишите свой электронный адрес. Make sure there are no spaces. Убедитесь, что вы не оставляете мест между буквами. Type your email address again. Еще раз напишите свой электронный адрес. Create a password and make sure you remember your password. Напишите password. Убедитесь, что этот password вы используете первый раз. И напишите этот password второй раз. Write your first name, middle initial, and last name. Пишите свое имя, инициалы и свою фамилию. Choose a security question. Выбирайте защитный вопрос. And remember the security question. И всегда помните свой защитный вопрос. Check this box and create account. Щелкните на поле и напишите свой учетный запись. Click create account. Щелкните на учетный запись, на create account. Your email will receive a confirmation email from Discover DYCD. Go to your email. Вы будете получать письмо от Discover DYCD, подтверждение. This is my email. If you don't see the email here, make sure to check your spam box. The email from Discover DYCD will be there. Click on the email.
Этот мой электронный адрес. Я получил вот такое письмо. Вы тоже будете получать то же самое. Если вы не получили такое письмо на вашу электронную почту, проверьте свой спам. Вы должны получить вот такое именно подтверждение, email подтверждение. Click this link to confirm your email address. Шепните на click this link, чтобы подтвердить свой электронный адрес. Your email has been confirmed. Click continue. Ваш электронный адрес подтверждено. Теперь нажмите на continue. You will be back on the login page. Type your email address that you used to register and the password you used to register and log in. Вы находите страницу логин, которую вы должны зайти отсюда на страницу. Напишите свой электронный адрес и свой паспорт, чтобы зайти на эту страницу. You are now on the Discover DYCD dashboard. Сейчас вы на страницу Discover DYCD, и вы идете по стрелку dashboard. Let's look for the program. Here, type Queens Community House. Давайте ищем программу. Вы должны сюда написать Queens Community House. Queens Community House, Inc. Выбирайте Queens Community House, Inc. Check Educational Services and Immigrant Services. Выбирайте поле Educational Services и Immigrant Services. In the borough, select Queens. Когда спрашивают borough, туда напишите Queens. Click search. И нажмите на search, чтобы искать. You will see the Queens Community House program. This is the correct program, and this is the correct program. Click add to the list and click add to the list. Вы на свою страницу сейчас увидите программы Queens Community House. Это правильная программа, и это тоже правильная программа. Выбирайте один из них и тоже нажмите на Add to List. This is the program you're looking for. Adult Literacy English for Speakers of Other Languages, Forest Hills. Click Dashboard. Это программа, которую вы сейчас ищете. Она называется Ad Program Adult Literacy English for Speakers of Other Languages, Forest Hills. И, пожалуйста, нажмите на Dashboard. Now you're back on your dashboard. Теперь вы пришли на свою страницу, на свой dashboard. We're going to register an applicant. Click Add Applicant. Нажмите на это поле, которое называется Add Applicant. In relationship, is this you or someone else? Человек, который записывается, это вы или кто-то другой? Выбирайте. Если это вы должны выбирать myself. Type your first name and last and date of birth and sex at birth. Напишите свое имя, свою фамилию, дата рождения и, конечно, укажите свой пол. If it is in red, that means you have to go back and check it again. Если оно показывает в красном цвете, значит, что-то пошло не так. Вы должны пойти и проверить. This is the correct way to write it. Это правильный путь, как написать. Click Create Applicant. Нажмите на Create Applicant, который говорит создавать свой аккаунт.
The name of the applicant will appear on your dashboard. Имя создателя выходит на страницу, на dashboard. Click Search Programs. Потом нажмите на поле Search Programs. Do the same thing you did before, Queens Community House Inc., and you will see our program here. Click to list. То, что вы делали до этого, опять наберите, выбирайте Queens Community House Inc., и потом идите по нашим программам и добавьте себя на Add to List. If you're applying for your name will appear here. Click the name and click apply. Если вы тот человек, который записывается, и ваше имя выходит на эту страницу, тогда нажмите на это поле и нажмите на apply. Click dashboard. Еще раз нажмите на dashboard. And now we are ready to apply to the English class for this person here. Click apply. И теперь мы готовы зарегистрировать этого человека, имя которое вышло на эту страницу. Ваше имя тоже выходит. Нажмите на apply, чтобы записаться на курсы английского языка. Make sure the correct program is what you're applying for. Убедитесь, что это правильная программа, которую вы ищете и вы хотите зарегистрироваться. Please put your phone number here. Пожалуйста, напишите свой телефон номер сюда. And click submit. И нажмите на поле submit, чтобы добавить. You are now ready to fill out the application. Теперь вы готовы, чтобы заполнить эту форму, application. You have to complete all the steps from 1 through 8. Вы должны заполнять все страницы с 1 до 8. Again, you have to make sure you're applying to the correct program. Here it says Forest Hills Adult Literacy English for Speakers of Other Languages. Еще раз убедитесь, что вы будете записаться в правильную программу. Она называется Adult Literacy English for Speakers of Other Languages. The name will be here. The gender. What is your race? Choose the race of the person who's applying for the program. Вы увидите все свою информацию, свое имя, фамилию, ваш пол. Пожалуйста, наберите здесь свою, кто вы по нации. Конечно, будете добавить свою нацию здесь. Choose the ethnicity. Are you Hispanic or not? Выбирайте свою исходность. Вы испаноязычный или нет? Type your address where it says street and number. Write your apartment number. The borough is Queens, the city is New York City, the state is NY, and type your zip code. And then go down and click, does this person have contact information? Click yes. Напишите свой адрес, напишите правильный borough, город правильный, город должны написать New York City, на state вы напишите NY, и на почтовый адрес свой почтовый индекс. И щелкните на вот это поле, которое написано «Does this person have contact information?» Вы должны щелкнуть «Да», «Yes». Write down your home phone, your cell phone, and your email. Напишите свой домашний телефон или свой мобильный телефон и, конечно, напишите свой электронный адрес. Make sure your email is correct. Убедитесь, что ваш электронный адрес правильный. Once you're done, click next. Как закончите эту страницу, нажмите на кнопку next, которая идет на следующую страницу.
Now we are on step two. Теперь мы на вторую страницу. Make sure to do all the questions here. Увидите, что вы отвечаете на все вопросы здесь. For John, it's Spanish. Для John, выбираем испанский. And answer all of these questions the best way you can. И, пожалуйста, отвечайте на все вопросы, как сможете. Once you finish doing the whole page, click next. После того, как вы закончите и ответите на все вопросы, нажмите на кнопку следующую, которая next. You're now on step three. Теперь вы на третью страницу. Write down your contact person for emergency. Напишите человека, которого мы можем связаться в экстренное время. It's very important to have an emergency contact just in case if there is an accident or something bad happens, we can call your emergency contact. Это очень важно иметь экстренный контакт, потому что если мы не сможем до вас дозвониться или что-то с вами случится, чтобы мы смогли дозвониться до этого человека. Write the relationship to the applicant. Напишите, кто этот человек вам приходится. Once you finish this page, click next. После того, как вы закончите эту страницу, нажмите на кнопку next. We are now on step four. Теперь мы на четвертую страницу. Make sure to fill out this whole page. Убедитесь, что вы ответите на все вопросы и потом идете на следующую страницу. Last grade completed. If you went to school in another country, choose foreign degree. Вы должны выбирать, что вы закончили, какую учебу. Если вы закончили учебу за границу, в других странах, то нажмите, пожалуйста, вот эту foreign degree. Are you currently working? Click your work status. Если вы сейчас работаете или не работаете, выбирайте правильный ответ отсюда. Once you finish the education information, click next. После того, как вы закончили эту страницу, идите на следующую, нажмите next. You are now in step five. Теперь вы на пятую страницу. We need your household information. Click whatever applies. Теперь вам понадобится здесь отвечать на вопросы, а сколько человек находится в вашей семье, член вашей семьи. In this case, John lives with his brother, two adults, no children. На эту ситуацию Джон живет со своим братом, значит, два взрослых человека без детей. What kind of housing do you live in? Are you renting? If you're renting, click rent. Do you own a house? Click own. А где вы живете? В каком ситуации? Вы арендуете? Нажмите на rent. Если у вас свой дом, нажмите own. The household size includes the parents, the children who live in the same home. На эту часть вы должны написать, сколько человек в семье, например, родители, мама, папа и дети. Write your household income for the last 12 months. How much money did you make in the past 12 months? Напишите здесь свои доходы, сколько вы зарабатываете за течение 12 месяцев, сколько вы зарабатывали в последние 12 месяцев. If there's no household income, click no household income.
Если у вас нет дохода, то нажмите на кнопку «Нет дохода». The source of the household income. Is it from a job? Click employment wages. Click all that applies. А здесь ресурсы, как вы получаете эти доходы. Если у вас зарплата с работы, то нажмите на employment wages. If you are done with the household information and income information, click next. Если вы закончили и написали все информации про свои семьи и про свои доходы, пожалуйста, нажмите на кнопку Next. You are now in step 6. Теперь вы на шестую страницу. Health information. Do you have health insurance? У вас есть страховка? Do you want us to contact you for public health insurance? Хотите ли вы, чтобы вас написали на эту страховку или нет? Нажмите одну из них. How do you want us to contact you for public health insurance? Как мы можем связаться с вами, если вы хотите записаться на публичные страховки? Here are a few questions that you need to answer. Click all that applies. А здесь некоторые вопросы, которые вы должны отвечать, и, пожалуйста, ответьте на все них. Once you've finished filling out the health information, click next. После того, как вы закончите отвечать на вопросы про ваши страховки и здоровье, пожалуйста, щелкните на кнопку next. We are now on step 7. А теперь мы на седьмую страницу. Here, write down your country of origin. Здесь, пожалуйста, напишите страну, откуда вы приехали. Answer these questions if it applies. Ответьте на эти вопросы, если они подходят для вас, тогда да или нет. In this case, John has a foreign degree, so I will put yes. На эту ситуацию Джон имеет образование с другой страны. Тогда мы нажмем на кнопку «Да». Once you finish the program information, click next. После того, как вы закончите отвечать на эти вопросы про про эту информацию, нажмите на кнопку «Next». You are now in the last step. Теперь вы на последнюю страницу. Participant consents. Мы теперь на последнюю страницу. Здесь идет речь о согласовании. Some of these questions may be difficult to answer. If you can't answer them in English, you can also find your language from the translation. Некоторые вопросы здесь вам может казаться немножко трудным. Если оно вам кажется трудным, то идите по язык. Там наверху вы видите язык, который вы можете выбирать, разные языка. Выбирайте Russian, русский, и вы увидите на свой экран все вопросы на русском. For this video, we will use English. The consent for emergency medical treatment in case of emergency, you're giving us, then we can call 911 on your behalf. Click yes if that's the case, or read it in your language and make a decision for yourself. На эту ситуацию мы будем выбирать английский. А здесь идет речь о том, что бывают разные ситуации. Если, не дай бог, с вами что-то будет, мы будем подписаться за вами или мы будем звонить на 911, чтобы сказать им про ваше здоровье, то вы должны здесь щелкнуть на
на поле, да или нет, чтобы это на ваше усмотрение. Поэтому идите по поле язык и выбирайте свой язык и читайте подробно, потом ответьте, да или нет. Participant consent for photo or videotaping. In our English class, sometimes we take pictures and videotape our students, and we use this for social media and for promotion of the program. Please let us know whether you give us consent to do this. We will remind you about this again when it's about time to do it. А здесь идет речь о согласовании заявителя насчет того, что мы во время классов иногда будем сфоткаться или будем брать видео насчет нашей классы, разные презентации во время классов. А вот здесь вы должны написать «да» или «нет», отвечать «да» или «нет» и дать свое согласие. Вы действительно хотите это или не хотите? Let us know if we can use your original work. This is the work that you produced in class. Еще дайте нам знать, можем ли мы использовать вашу работу, ваши разные оригинальные работы во время классов. Please read this part carefully and let us know if you're allowing us to share your information. Очень подробно читайте, пожалуйста, эту часть и дайте нам ваш ответ, да или нет. Можем ли мы брать ваши информации, работать на вашей информации? Дайте свой ответ, читайте вначале внимательно, потом скажите, да или нет. And here, just to make sure you put down the correct income, please check this. If the information on income is correct. На эту часть вы должны подтвердить, что вы действительно написали правильные доходы, и вы должны обязательно отмечать на это поле, чтобы подтвердить свои ответы. And here you will click the verification of information. This is to make sure that all the information you entered here is true. А эта часть говорит о том, что вы действительно здесь написали и дали нам правильные информации, и вы должны нажимать на это поле, и это подтвердит, что вы ответили правильно, и это все ваши вопросы, ответы были честными. Click I am not a robot. Еще нажмите на это поле, которое говорит «Я не робот», «I am not a robot». You are now ready to submit. Click submit. Теперь ваша форма готова, и вы можете добавить, нажмите на submit. You will see this window. Are you sure you want to submit to the following program? Click submit. Вы видите опять маленькое окно, которое оно еще раз спрашивает, действительно ли вы хотите записаться на эту программу. Нажмите на кнопку «Да», «Submit». Please make sure that this is the correct program you're applying to. English for speakers of other languages, Forest Hills. Убедитесь, что вы выбрали правильную программу. Наша программа называется Forest Hills Adult Literacy, English for Speakers of Other Languages. Thank you for your registration. We are going to send you an email to invite you to a Zoom registration. Make sure you have a Zoom app on your phone or computer. You will take an assessment test online to determine your level of English. Thank you for your patience. If you haven't heard from us in 2 weeks, please email us at englishschool@qchnyc.org. Thank you and good luck. Спасибо за то, что зарегистрировались. Мы будем отправить вам письмо на вашу электронную почту и будем вас пригласить на регистрацию через Zoom. Убедитесь, что у вас есть аппликация Zoom на вашем телефоне или компьютере. Мы будем провести с вами оценительный тест через онлайн, чтобы
уточнить ваш уровень английского языка. Спасибо за ожидание. Если вы не получите и не слышите от нас в течение 2 недель, пожалуйста, напишите нам на электронную почту englishschool@qchnyc.org. Спасибо и удачи вам!